И я еще раз всех поздравляю с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым. И у нас будет все хорошо, у тебя будет все хорошо. Знаете, я еще добавлю, у тебя будет все хорошо с Иисусом Христом. Тогда у тебя будет все хорошо. Даже более того я хочу сказать, все будет даже содействовать тебе ко благу, когда ты любишь Иисуса Христа. И знаете, сегодня мне ночью Бог показывал, как Он хочет, и Он будет изливать помазание на людей. Он будет освобождать пленных, Он будет освобождать от всяких волков, от всяких бесов, от всякой тьмы. Все старое должно остаться в старом году, чтобы ты вошел в Новый год благословенным, помазанным Божьим человеком. В прорыве. Аминь. По секрету я вам скажу. Твой прорыв – это Иисус. Иисус наш прорыв! Аллилуйя! Давайте Иисусу воздадим сильную славу! Аллилуйя! Дорогие, давайте мы откроем Слово Божье. Марка, 5 глава. Я хочу вам показать, насколько насколько важно освобождение. Насколько важно быть свободным человеком. Это настолько важно, что вы сейчас это увидите. И ты должен понимать, что любая несвобода, бесы сделают все. У них есть цель от сатаны. Эту цель вы все знаете. Украсть, убить и погубить. Что бы вы ни получили, что бы Бог вам не дал, если бесы, если вы связаны с бесами, с колдовством, вы в грехе, вы живете в грехе, вы не оставляете это, знайте, что бы вы ни получили в своей жизни, вы вернетесь в то же самое состояние, из которого вы вышли. Бесы будут красть все, что только возможно им украсть. И грех им дает право это делать. И вот теперь смотрите, 5 глава Марка. И здесь написано: «Пришли на другой берег моря, в страну Гадаринскую. И когда вышел он из лодки, тотчас встретил его вышедший из гробов человек, одержимый нечистым духом. Он имел жилище в гробах». Смотрите, вы видите, что человека нечистый дух, куда он привел? В гроб, на кладбище. Вот вы теперь понимаете, насколько важно освободиться от всякой тьмы в своей жизни. Насколько важно, если ты во грехе, ты осознанно выбрал, тебе нужно освобождение. Тебе нужно освобождение, потому что бесы, они сделают все, чтобы похоронить твое призвание, чтобы похоронить твою личную жизнь. Вы знаете, что он не просто там привел человека на кладбище, но он похоронил его семейную жизнь, его финансовую жизнь, его здоровье, все сферы он хочет схоронить. Вы понимаете, что насколько важно, чтобы ты был со Святым Духом во Христе Иисусе. Аминь. И вот смотрите, дальше мы видим, что и никто не мог его связать даже цепями, потому что многократно был он скован оковами и цепями, но разрывал цепи и разбивал оковы. И никто не в силах был укротить его. Всегда ночью и днем в горах и гробах кричал он и бился о камни. Увидел же Иисуса издалека, прибежал и поклонился. Дорогие, все должны склониться перед именем Иисуса. Небесные, земные, преисподние, все должны склониться перед Иисусом Христом. И вот теперь смотрите. И вскричал громким голосом, сказал: «Что тебе до меня, Иисус, Сын Бога Всевышнего?
заклинаю тебя Богом, не мучь меня. Ибо Иисус сказал ему: выйди, дух нечистый, из всего человека. Вы видите, что бесы, смотрите, что они говорят, этот легион, что они говорили: Иисус, не мучь меня. Знаете, что Иисус, Он начал это делать только тогда, когда сошел на Него Дух Святой. А Дух Святой – это Дух, Он приносит огонь, помазание, силу. И этот огонь, они не могут, бесы, терпеть этот огонь. Огонь Святого Духа. И вы теперь понимаете, чтобы, когда тебя Бог освободит, это время благодати. Пророк всегда говорит, после освобождения есть время благодати, чтобы сделать Слово Божье стандартом своей жизни. Это место, оно не должно быть пустое в твоем сердце. Его место должен занять Иисус в силе Святого Духа. Ты должен быть в огне Святого Духа, тогда бесы тебя будут обходить стороною. Аминь. И, дорогие, мы должны понимать, что все Евангелие, если вы посмотрите, Иисус, мы знаем, Иисус и Слово – это одно. Аминь? И вот смотрите, Иисус выходит на служение после крещения, Дух Святой на Него сходит в виде голубя. И после этого Он начинает проповедовать, начинает исцелять, освобождать. И вот смотрите, можно так сказать, что все это Слово Божье – это движение Иисуса и Духа Святого. Или же Слова и Духа. Это движение Слова и Духа. Иисус встречается с прокаженным. Слово и Дух влияет так, что прокаженный очищается. У кого была иссохшая рука, Слово и Дух встречаются, рука исцеляется. Бесы, Слово и Дух встречаются, и бесы уходят. И вы знаете, в каждом, если вы будете смотреть, в каждом событии, на самом деле человек получал прорыв. Прокаженный, когда очищался, это его был прорыв. Иисус принес ему прорыв. Потому что прокаженный, он не мог работать, он не мог вести социальную жизнь. Он был отделенный. Иисус приносит всем прорыв. И теперь мы должны понимать, Иисус в силе Святого Духа, как нам так сделать, чтобы я в новом году, ты в новом году был благословенным человеком. Мне нужно ходить в Слове и в Духе. Мне нужно, чтобы соединилось в моей жизни Слово Божье и Дух Божий. Пророк, он однажды сказал, что Бог будет удерживать чудеса и знамения от церквей, пока не соединится Слово и Дух. Как тебе это сделать? Давайте мы откроем 1 Фессалоникийцам 5:17. И Писание говорит, непрестанно, что нужно делать непрестанно? Молиться. Смотрите, когда мы молимся, приходит атмосфера Святого Духа. И вот теперь смотрите, когда ты ходишь с молитвой, то ты ходишь в атмосфере Святого Духа. И смотрите, и этого недостаточно. Должно быть, чтобы в нас жило Слово Божье. Смотрите, Дух Святой, Он без Слова, Он не действует. В начале написано в Бытие, когда Дух Святой, Он просто носился над водою. Он просто есть. И вот на человеке может Дух Святой пребывать. Он есть. Ты получил Святого Духа. Но он как будто бездейственный, потому что ему нужно Слово Господне. Ему нужно Слово Божье.
Писание говорит, давайте мы откроем Колоссянам 3:16. Колоссянам 3:16. Написано: Слово Христово да вселяется в вас обильно. Слово Божье, давайте мы все скажем, Слово Христово да вселяется в меня обильно. Смотрите, Иисус сделал на кресте великое дело. Он забрал твои грехи, беззаконие и твое жестокое сердце, твое каменное сердце, проклятие. Он все это забрал на крест, чтобы сегодня ты через крест получил новое сердце. И вот новое сердце рожденного христианина, оно имеет уже такую способность принимать Слово и Дух и насаждать, чтобы оно было насаждено и там росло. И Иисус, помните, Он рассказывал, что единственное, что там Слово может не расти, не развиваться, если сам человек, он окунется в суету, заботами житейскими, он заглушит это Слово. Вы помните это? Когда ты камни, когда твердыни в голове, когда ты думаешь, ты выбираешь все свое. Вы знаете, это все тоже, что будет заглушать, мешать. Но Иисус со своей стороны сделал все, чтобы наше сердце стало доброй почвой для Слова и Духа. Я хочу сказать каждому из вас, что Иисус, Он вас любит, и Иисус хочет, чтобы в твоем сердце Дух и Слово стало обитающим. Чтобы это не было приходящим в твоей жизни, но чтобы это было обитание Святого Духа, силы, огня. Чтобы Слово Господне обильно было насаждено. И это сделает только ты. Это твой выбор. Обильно принимать Слово Господне. Или не читать его, не принимать, не размышлять. Это твой выбор. Бог, Он как будто стоит в стороне. И человек может обижаться. Господи, почему Ты не действуешь в моей жизни? Он говорит, мне нужно Слово. Дух Святой говорит, мне нужно Слово, чтобы действовать в твоей жизни. У кого есть нищета, он говорит, мне нужно Слово. Евреях мы с вами в тот раз говорили, что Бог благословил, священник, первосвященник благословил имеющего обетование, то есть имеющего Слово, он благословляет. Ты можешь все что угодно делать, можешь десятину давать, поклоняться Богу, но если Слово не обитает внутри обильно, то Богу нету как двинуться. Вы поймите, что это настолько важно, чтобы Слово Господне и Дух обитал в нас. И это мы сами можем организовать так свою жизнь. Читать Слово Божье. Ты должен, если ты в этом году, ты не читал Слово Божье, читал кое-как, когда как, в Новом году ты должен сегодня покаяться и войти в Новый год организованным человеком. Читать Слово Божье каждый день, чтобы оно входило обильно. Аминь. Молиться каждый день, непрестанно. Ты скажешь на это аминь? А теперь смотрите, я хочу вам показать, как не нужно молиться. Или как вот неэффективная молитва. Вот чтобы, как бы ты ни молился, ну вот не будет эффекта и все. Хотите научиться неэффективно молиться? Я вам показываю. Смотрите. Иисус сказал такие слова. Это 7 глава Марка. И Он говорит, хорошо пророчествовал о вас в лицемерах Исаия, как написано, люди сии чтут меня устами, сердце же их далеко отстоит от меня, но тщетно чтут меня, уча учением, заповедям человеческим. Смотрите, Иисус здесь сказал, что можно Иисуса почитать, можно Ему поклоняться, можно молиться устами. И вы знаете, вот можешь запомнить, религиозная молитва устами – это бесполезная молитва.
это молитва, которая не имеет силы. Это молитва, которая не имеет жизни. Молитва, которая приносит жизнь, мы сегодня с вами узнали. Это Слово и Дух в твоем сердце, и высвобождена через твои уста именно из сердца. То, что исходит из сердца, то, что касается сердца, вот именно эта молитва, она приносит жизнь. Просто устами, если ты будешь молиться, просто, тебе надо молиться. Пастор сказал, мне надо молиться каждый день. И ты помолился 5 минут, и, знаете, вот просто, что ты помолился, что не помолился, дорогие, перестаньте так молиться. Ты должен молиться так, чтобы это касалось сердца. Так же само, вот я хочу сказать, Слово Божье. Все читают Слово Божье. Одни читают и засыпают, другие читают, ничего не понимают. Третьи еще как-то читают. Один человек вообще, я слышал в другой церкви, он рецепт такой от христианина, говорит, одна женщина говорит, я не могу уснуть, по ночам у меня бессонница. Говорит, я тебе даю рецепт, открываешь Библию и засыпаешь, вот будешь спать просто вообще, вот сразу. Думаю, и вот человек так живет, он читает и он спит, понимаете, он читает, чтобы уснуть. Но знаете, я вам хочу показать, что молиться, что читать Библию, вот чтобы ты реально знал, что ты почитал Библию, или ты реально знал, вот я сегодня помолился. Хотите, я вам покажу, как это, чтобы вы сами знали, вот я сегодня почитал Библию, и я сегодня помолился. Давайте мы откроем Луки, 24 глава. И здесь описано, когда Иисус разговаривает с учениками, которые не узнали Иисуса после воскресения. И здесь смотрите, что говорится. Они сказали друг другу, даже 27 стих давайте прочтем. Иисус, начав от Моисея из всех пророков, изъяснял им сказанное о Нем во всем Писании. Смотрите, когда Иисус говорит о Писании, то есть когда они были, можно так сказать, читали Слово Божье, то смотрите, что с ними происходило. 32 стих. Когда Иисус потом исчез, они сказали, они поняли потом, но они поняли это по сердцу своему. Смотрите, что произошло с их сердцем. Они сказали друг другу, не горело ли в нас сердце наше, когда Он говорил нам на дороге и когда изъяснял нам Писание. Вы видите чтение Слова Божьего, и когда это касается твоего сердца, когда ты переживаешь Бога, ты переживаешь Его Слово, когда ты молишься, и это касается твоего сердца, когда загорается твое сердце, вот это ты помолился, вот это ты соединяешься со Словом и с Духом. Но если ты вокруг Писания, и это тебя вообще никак не касается, или ты молишься и никак не касается, то тебе, значит, надо больше молиться. Тебе нужно прорыв, и ты должен не успокоиться до тех пор, пока твое сердце не будет возгораться от общения с Богом. Потому что именно вот такая жизнь, эта жизнь христианина должна быть. Чтобы в нашем сердце обитало Слово Господне и Дух Его. Чтобы на молитве высвобождался Дух и Слово Господне. Какое Слово? Благое Слово Господне. Иисус благ, Бог есть благ. Аминь. Поэтому, драгоценные, в следующий год ты становишься благословенным человеком. Ты начинаешь молиться в каждом дне, молиться до тех пор, пока твое сердце будет загораться от молитвы. Ты должен вкусить вкус молитвы. Молитва. Смотрите, когда мы молимся в тайной комнате, общаемся с Богом, это тебя зажигает. С молитвы ты выходишь обновленным человеком. У тебя есть желание служить Богу, молиться. У тебя есть сила, чтобы делать и преодолевать все. Вот именно достигай такой молитвенной жизни и такого именно общения с Богом. Не опускай никогда руки, если у тебя не получается, если ты на пути только.
Вы знаете, не всегда это вот так вот мгновенно получается, я согласен. Но это у всех получается, кто этого желает и кто этого добивается. Иисус однажды сказал: кто стучит, тому отворят. А знаете мне, что Дух Святой вчера на молитве сказал? Я каждому хочу сказать. Я записал это. Стук молящегося сердца – это стук в небеса. Дорогие, когда ты молишься в сердце, поклоняешься, вы знаете, если ухо приставить к сердцу, то оно стучит. И когда у тебя в сердце молитва, Бог это слышит, как всегда, стук в небеса, дорогие. Вот почему написано, что Бог знает даже прежде нашего прошения у Него. Аминь. Иисус рассказал за одну женщину, которая она приходила за ответом, ей надо было ответ. Это 18 глава Луки. Сказал также притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Дорогие, никогда не унывай. Если у тебя с финансами тяжело, не унывай, потому что Иисус забрал нищету, чтобы тебя обогатить. Иисус, смотрите, когда нужны были финансы, Иисус говорит Петру: возьми удочку, пойди на море, там поймаешь рыбку, и там будет финансы. Встреча с Иисусом приносит финансы. Но мы теперь знаем, что переживание в сердце вот этого огня, вот это приносит прорыв. Если ты будешь то же самое делать, но не будешь добиваться вот этого огня в молитве и в слове, чтобы тебя Бог касался и переворачивал твое сердце, это бесполезная христианская жизнь, я вот так вам скажу. Кому нужна теплая жизнь? Никому, даже Богу не надо. Говорит, теплого извергну вон. Ты должен быть горячим во Христе Иисусе. Бог дал Святого Духа. Он сегодня мне ночью показал, Он хочет изливать на тебя помазание. Аминь. Аллилуйя. И вот смотрите, женщина, она приходит. Иисус говорит о молитве. И вот то, что мне Бог сказал, что молитва в сердце, это стук в небеса. И теперь смотрите, эта женщина, она стучит. Смотрите, она, приходя к Нему, говорила: защити меня от соперника моего. То есть помоги. И долгое время не хотел, как будто нету ответа. А после сказал сам себе: хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя. Вот то, что Иисус сказал: молящееся сердце – это постоянный стук в небеса. Понимаете, что ты когда ты постоянно молишься, поклоняешься Богу, это ты становишься подобно вот этой женщине, которая в нужде, которая нуждается в помощи. И вы видите, Иисус показал, что если ты не будешь унывать, ты не остановишь молитву, но ты будешь продолжать стучать, если ты будешь продолжать в сердце, у тебя будет это поклонение, это молитва, Слово Господне, оно соединяется внутри, то это приносит прорыв в жизни, это приносит ответы от Бога. Иисус сказал, смотрите, Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь? Вот, это день и ночь, когда сердце твое стучит в небеса всегда. У тебя всегда есть связь через твое сердце в небеса. Сердце – это точка контакта с небесами. Аминь. Поэтому, драгоценная, твоя реакция на любую ситуацию должна быть благодарность Богу. Смотрите, то, что я знаю, то, что угошает Святой Дух, это наш ропот, наше осуждение. Вы знаете, я научился, чтобы вот когда тебе так хочется, а я знаю, я сам себя наставляю, я соединенный с Богом. Я не могу, Бог благ, значит и я должен быть каким. И когда тебе так хочется, вот, или не хочется. У меня на этой неделе была ситуация, когда я знал, это негодяй, это вот, нельзя так
вот, и вдруг меня Дух Святой, у меня Слово Божие поднимает, и там написано, мы все это знаем, любите врагов, благотворите ненавидящим, молитесь за обижающих, благотворите ненавидящих. И мне Бог говорит, ты должен пойти и именно этого человека благословить, помолиться за него. И знаете, и ты покоряешься Слову Божьему. И это как раз действие по Слову. Потому что вот то все, о чем мы с вами сказали, что Слово и Дух, аллилуйя, аминь, я теперь понял. Но если это Слово, оно у тебя, ты ему не подчиняешься, то оно как будто заблокировано будет. По Слову нужно действовать. И бывает такое, что мы знаем, что надо молиться за обижающих, но когда тебя обидят, что-то молитва сразу не вырывается, да? Мы не приучены действовать по Слову. Когда тебя прокляли, у тебя не сразу выработано такое, чтобы его так наблагословлять. Когда ненавидят тебя, да, там, и у тебя нету желания вообще ему денег дать, да? Или у вас сразу появляется такое, у вас ненавидят, а ты сразу, оп, и ты финансы даешь, благословляешь. А представьте себе, а Бог учит нас, чтобы это Слово и Дух, чтобы оно господствовало в нас. Чтобы оно господствовало в нас. И ты можешь себе записать в своем сердце, что Слово и Дух в моей жизни должно быть поставлено на высоте. Послушание и подчинение Слову Божьему – это равносильно подчинение Иисусу Христу и Его Слову. Поэтому христианин, который Слово Божье поставил ниже своих желаний, своей воли, он не сможет двигаться с Богом. Это будет сухая религиозная жизнь, которая будет лишена жизни. Сколько христиан, они переживают провалы, они переживают просто падение, они переживают, что у них нет желания. Сколько людей, дорогие, это все результат, что Слово Божье и Дух Божий, Он не поставлен на высоте. И твоя жизнь не подчинилась этому. В этом всем каждому христианину нужно покаяние. В следующий год Бог показал мне, что у нас будет, в один день у нас будет огромная евангелизация. И будут здесь такие пророчества, здесь будут такие освобождения, что город Николаев такого еще не видел. И вы знаете, мы все должны быть к этому готовы, чтобы то, что тебе Бог даст, чтобы это ты смог сохранить. И чтобы это ты сохранил, и оно не укралось у тебя, чтобы бесы не украли. Сегодня Бог приготовил для тебя день освобождения от всякого мусора, который ты, возможно, насобирал в этом году. Ты скажешь на это аминь? Скажи, сегодня мой день. Мой день освящения. Мой день посвящения. Мы даже с ходатаями, мы провели молитву ночную. И мы сейчас входим в еще одну молитву, которая будет очень сильно такая пророческая. И я не знаю, что со мной происходит, но я знаю, что со мной происходит. Сильно Дух Святой, просто Он хочет, о Боже, как Он хочет нас всех благословить.
Я вчера из молитвы вышел и говорю, я не хочу ничего. У меня такая жажда по Богу, что у меня вот такого еще не было. И я верю, что сегодня Бог хочет, чтобы огонь Святого Духа на всех нас сошел. Чтобы ты стал незаурядным христианином. Чтобы ты стал Божьим человеком. Кто в прямом эфире, вы слышите? Бог хочет перевернуть твою жизнь и поставить ее на скале. Он хочет, чтобы ты сегодня освободил свое сердце, чтобы там обитало Слово Господне и Дух Божий. Аминь. И мы сегодня будем молиться. И я знаю, что сегодня Бог, действие Слова и Духа будет действовать на тебя, будет влиять на тебя. Что от тебя нужно? Ничего. Верить тебе нужно. Единственное что. Больше тебе ничего не нужно. Тебе нужно просто верить. Как верить? Не надо верить по-взрослому. Надо верить как? По-детскому. А детки как верят? Искренне. Вот так же самое и ты должен верить и искренне. Я знаю, что когда за меня молились, я помню, я вначале, я боялся, я переживал, и я видел, как, знаете, как Дух Святой, Он как будто говорил, ты боишься, еще не время. Еще не время. Ты должен успокоиться, ты должен мне доверять. И вы знаете, вот когда приходит этот покой, вот тогда приходит и Дух Божий. Тогда Дух Святой приходит в жизнь человека. Ты не должен бояться Духа Святого. Ты не должен бояться. Ты не должен бояться сверхъестественного Божьего движения. Когда Святой Дух действует, знаете, иногда, когда бесы проявляются, некоторые боялись, выходили аж, уходили. Ты не должен бояться, не бойся, бесы не перепрыгнут к тебе. Я раньше думал, я когда-то в группе порядка там помогал, и думаю, держу, и там человек, там бесы проявились, думаю, а вдруг они, сейчас я же его держу, как бы думаю, сейчас вдруг, вы знаете, это все ложь сатаны. Ты не должен бояться, потому что страх это противоположность веры. Ты должен просто веровать. Аминь. Скажи, я человек веры. Иисус, сегодня освободи мое сердце от всякого мусора, от всякой тьмы, от всякого нечистого духа. Я отрекаюсь от всякой тьмы. Я отрекаюсь от всякого греха. Освободи сегодня меня. Благослови сегодня меня. Я хочу стать храмом Святого Духа, чтобы во мне обитало Слово Господне и Дух Божий. Я открываю свое сердце для Тебя, Иисус. Я открываю свое сердце для Тебя, Дух Святой. Спасибо Тебе, что Ты услышал. Спасибо Тебе, что Ты начал действовать в моей жизни. Аллилуйя. Давайте мы сейчас встанем.